Огромное спасибо за предоставленное слово. Первая столица. Создание, я хотела бы рассказать все-таки более о положительном опыте. Хотя мы здесь все специалисты с вами, и мы должны обсуждать проблемные вопросы, но хотелось бы все-таки, чтобы это было радостное событие, создание объединения совладельцев и наш форум. Поэтому я хочу чуть-чуть рассказать о Харькове. Харьков, 1994 год создано первое объединение совладельцев. Я являюсь председателем правления объединения совладельцев многоквартирного дома улица Дмитриевская, 5, город Харьков с 1996 года. Тогда еще у нас работала подрядчик Всемирного банка, это подрядчик фирма «Патка», которая помогала нам создавать объединение совладельцев многоквартирных домов. В городе Харькове 10 тысяч многоквартирных домов. Из них 600 домов ЖСК и 200 домов ОСББ. Помимо этого в Харьковской области 250 домов ОСББ. Я считаю, что этот процент минимальный, практически 10% ОСББ, да? Но этот процент минимальный. Но когда мы собираемся на свои собрания, то вот этот зал бы не вместил всех желающих присутствовать на этом собрании. Почему? Потому что в последнее время власть наконец-то повернулась к нам своим лицом. С 1998 -го года в городе Харькове была создана общественная организация по защите прав ОСББ ЖСК. Я вам скажу, это немаловажный факт. Одно дело ассоциации, которая занимается хозяйственной деятельностью, объединяя несколько домов ОСББ. Другое дело общественная организация. На общественной организации мы как раз и аккумулируем те проблемы, и общественной организации мы заставляем мэрию обращать, обращаться к нам лицом. За, 4, за вот эти последние 14 лет когда была создана наша ассоциация, значит, э, сменилось четыре мэра. И каждый раз нам приходилось объяснять, что такое ОСБП. Для чего мы созданы. Вот такой же подход, так же, как и у вас. Вы самые окремые, значит, будьте добры, что хотите, то и делайте. Мы занимаемся коммунальным фондом. Сейчас, наконец-то, наконец-то, люди поняли, что мэрия поняла, что необходимо создавать ОСМД для того, чтобы все проблемные вопросы себя снимать. Они не имеют... Была создана, принята программа поддержки СМД и ЖСК. В позапрошлом году мэрия выделила 3 миллиона гривен на крыши и подвалы. В прошлом году 4, в этом году 6,5 миллиона гривен. Создан отдел по контролю за, действ... за деятельностью СМД и ЖСК. То есть как бы сейчас мы уже стали в теме. Нами интересуются, нами занимаются. Очень интересный опыт у нас прошел... Ну, относительно производства капитальных ремонтов. Значит, мэрия с нашей подачи значит, приняла решение о том, что перед, перед созданием ОСМД производить капитальный ремонт. Но получился обратный вариант. Сделали капитальный ремонт, и что наши жители сказали? Спасибо большое, зачем нам создавать ОСМД? Сейчас, сейчас другой вариант. Извините, такого уже не будет. Вот вы создайте ОСМД. Тогда мы будем всемирно вам помогать. Э, проблемы, э, э, я вам хочу сказать, что э, в городе Харькове, помимо э, того, что власть обратилась к нам своим лицом, э, пресс, э, власть еще пытается обучить у председателей правления и управителей домов, для того, чтобы не было проблем у них в содержании домохозяйства. Ежемесячно проводятся курсы, это 72 часа. На этих курсах получает человек удост... удостоверение диплом. Курсы проводит Академия, Национальная академия городского хозяйства. Достаточно серьезная организация, достаточно на финансирование идет из из э, бюджета города. Э, помимо этого, при создании объединения совладельцев стараются э, все затраты, а хотя у нас регистрация в городе безоплатная, безоплатная ОСББ, но получается даже нотариально засвечить э, устав, э, сделать ксерокопии, подготовка всяких различных мероприятий, учредительного собрания, все равно затраты инициативная группа несет. Так вот по затратам теперь э, мэрия выделяет на каждое создание Евгения 3000 гривен. Я думаю, что это неплохая сумма для того, чтобы вот так вот поддерживать. Я так думаю, что э, после очередной коллегии министерства, которая прошла 30 числа, вы понимаете, звонки на мой телефон со стороны власти ну, не прекращаются. То есть понимают о том, что эта тема с сегодняшнего дня, это необходимо делать. И я так думаю, что э, э, и в городе Двове, в городе Харькове э, количество объединений солодицев будет расти. Главная проблема, мы с вами, у вас чуть попроще, у вас 40 лет, а у нас 70 лет. Чувство собственности и чувство хозяина. У нас развита плохо. Так вот я хотела бы, главная цель наша, как в ОСББ, да, воспитать в наших жителях чувство собственности, чувство хозяина, когда будет воспитано. И еще вторая рекомендация. Не будьте диктаторами в домах. Работать надо командой. Будет команда, будет нормальное уздоби. Все, спасибо за внимание.